Привет, всем привет! Сегодня я нарисую котик обнимается с зайчиком. Делаем вот такую букву S. Вот так. Вот так. Вот. И тут тоже. Так. Тут рисуем ушки. И тут ушки. Рисуем глазки. Готово. Теперь разукрашиваем. Котика я нарисую желтеньким. Ну или лучше всего оранжевым. Раскрашиваем. Котика можно раскрасить даже желтым, с полосочками, как угодно. И, конечно, не забудем про ушки. Ушки раскрашиваем только по краям. Берем розовый и раскрашиваем внутри. Глазки голубые. Кролика можно нарисовать сереньким или просто сразу беленьким. У меня он белый, потому что была зима. Он еще не успел поменять шубку. Вот. Конечно, не забудем про глазки. Они у него будут зелененькие. Можно темно-зелененькие, можно салатовые. Как сделал я. Салатовые. Конечно, не надо забывать про нос. Носик розового цвета. Все. Готово. Посмотрите на результат. Вот он. Сейчас я поверну камеру вот так. Вот результат. Напишите в комментариях, получилось у вас или нет. Подписывайтесь на канал и ставьте лайки. Всем до новых встреч!